Витаю, друзья! Вы на фабрике новин. Меня зовут Евгения Кутнова и мій співрозмовник сегодня, колышний керевник уряду Российской Федерации Михаил Косин. Михайло Косі... Михаил Михайлович! Я рада приветствовать вас в нашем эфире. Здравствуйте! Здравствуйте, Евгения! Здравствуйте! Давайте начнем нашу беседу с новостью о том, что Российская Федерация запросила заседание Совбеза ООН из-за попыток Евросоюза помешать мирному урегулированию конфликта. Что за этим стоит? Чему хочет помешать РФ? Ну, это обычная, понятная вещь, потому что Путин и его окружение, они хотят убедить мир в том, что это не какая-то агрессии против Украины. А это вот есть причины для этой, войны полномасштабной. И что у Путина есть полное обоснование. Он пытается это убеждать, его отвергают. Вот три года уже больше, значит, он этим занимается. а они продолжают эту линию. Твердить одно и то же, что вот какие-то плохие украинцы, что там вот они по российской территории какие-то удары наносят а теперь еще европа дальновой оружием дает какое-то безобразие просто мы типа путин прекрасная россия значит что-то пытаемся держать ситуацию нацистов там значит ликвидировать нейтрализовать а нам тут все мешают непорядок это такая такая примитивная значит позиции которые значит они ну упорствует в своем этом вот заблуждении, что смогут убедить мир, значит, в этом своей правоте и продолжать это делать. И поэтому заседание ООН будет также а таким посмешищем, будут то же самое, будут твердить одно и то же. Когда мы говорим о дальнобойном орудии, о снятии этих ограничений, о которых снова-таки сказал МЕРЦ, это все, э, имеется в виду, приведет ли к действительному э, серьезному результату, говорит ли это о изменении стратегии, в принципе, европейцев и Украины, и о том, что как бы намеренно они давить на уже на Путина с позиции силы. Ну, это говорит о том, что европейцы полны решимости продолжать э, последовательно поддерживать Украину. И говорит о том, что европейцы считают, что это полномасштабная война. И обе стороны правы делать в соответствии с международным правом, с конвенциями, которые существуют в этой сфере, ну, защищать свои, свои территории, защищать свои интересы и так далее. Ну, это полноценная война. Обе стороны должны быть равны в этом. Если, если применяет одна сторона баллистические ракеты для бомбежки и фактически разрушения мирных объектов и гибели мирных, мирных жителей, то другая сторона также, но не, не должна нарушать, нарушать конвенции, не, ударять по объектам, которые исключительно гражданский характер. носят. Значит, поэтому, поэтому я вижу из этого, что европейцы просто значит, ну, снимают ограничения, то, что было прежде, когда и президент Байден, и канцлер Шольц ограничили Украину с тем, чтобы значит, ну, не раздражать типа, сильно Путина. Но теперь европейцы поняли, что Путина хоть раздражает, хоть не раздражает, все равно не, договор не, не ни о чем. Он не хочет не хочет демонстрировать движение к миру, поэтому он только требует капитуляции Украины и все. Поэтому они и вот в своем высказывании Мерс правильно подчеркнул, что идет война на истощение, мы далеки еще от завершения этого, и поэтому продолжаем, продолжаем поддерживать Украину. Все логично, все как бы укладывается в, в логику развития текущей ситуации. А может ли это повлиять на Путина? Вот в, в контексте снова таких этих бомбежек, которые они уже несколько дней осуществляют по мирным украинским гранату. Может, он, конечно, конечно, это будет его сильно возмущать и раздражать. И, безусловно, бомбежки со стороны путинской России продолжатся. Хочется верить, что не будут гражданские объекты, хотя мы знаем, что там нет никаких ограничителей, бомбят все и повсюду, значит, да. Поэтому злость будет еще так сказать, более высокого уровня и такая мстя, значит, такая да поэтому нужно ожидать конечно каких-то таких действий со стороны, со стороны путина и его, его значит армейских армейских значит подразделений которые в том числе и занимаются такими дальнобойными бомбежками поэтому поэтому здесь совершенно понятно идет полномасштабная война Михаил Михайлович, скажите просто, а как вы для себя вот, объясняете поведение Трампа? Вот, снова. После этих бомбежек он всего лишь на, уже на третий день прокомментировал это все. все и сказал, что Путин сошел с ума. Вопрос о санкциях остается открытым. То говорят, то он применит на этой неделе, то не применит. Как вы для себя это объясняете? Ну, объясняю это очень просто. Значит, и там есть сценарий, мы даже с вами как-то обозначали эти сценарии. Вот все идет таком, по моему среднему сценарию, то есть и не скажем, поддержка Путина, его в сторону не вставать и не требовать капитуляции Украины, и не сценарий разозлиться на Путина и включить дополнительные санкции и увеличить поддержку украине а средний сценарий фактически плавно выйти из переговоров, понимая, что он не добился результата, а хотел добиться результата не долгосрочного мира, а просто прекращения войны, для того, чтобы поставить галочку и продемонстрировать своим 70 миллионам избирателей, значит, что он исполняет все обещания, связанные с границей, с Мексикой, и, там, с сокращением дефицита бюджета и так далее, и прекращение войны. Здесь, значит, да, он понимает, что вот эту галочку по урегулированию, по завершению войны против Украины, он не сможет сделать. Поэтому он переключается на другие темы и плавно хочет выйти из этой ситуации. Надеюсь, надеюсь, что эта ситуация будет сопровождаться согласием администрации США на поставку вооружения Украины, на продажу вооружений и на поставку вооружений европейским партнерам. Не думаю, что будут вводиться какие-то жесткие дополнительные санкции, потому что жесткие санкции означают на самом деле осознать, прозреть, осознать всю ситуацию, объявить на весь мир, кто агрессор, а кто жертва, и поддержать жертву. Я думаю, что до этого он не решится, он не способен на такие жесткие решения, а вот плавно уйти в тень, значит, это вот он, я думаю, что к этому все идет. Поэтому, поэтому я думаю, что Украина должна и уже, я так вижу, рассчитывает полностью на, на Европу. Европа готова консолидироваться, уже это делает для того, чтобы замещать плавно, быстро не получится, но плавно заместить те объемы помощи, которые делала США, взять на свои плечи увеличив свои э, бюджеты, свои расходы на оборону, и, э, включающие предоставление помощи Украине. И вот таким образом поддерживать Украину с тем, чтобы она могла продолжать защищать себя. Получается, что Трамп таким образом еще больше развязывает руки, руки Путина. Тогда ставка Путина, в принципе, тогда, учитывая, что идет переговорный трек, на что? Ну, никакого переговорного трека не идет, и Трамп просто, я так понимаю, просто, ну, прекращает. Это я не думаю, что он сейчас будет эти вот свои высказывания воплощать в жизнь, такие как мы вернем Россию в восьмерку, мы сейчас у нас будет хорошая торговля, мы будем там счастливо жить. Я думаю, что этого происходить ничего не будет. Просто будет тишина. Россия для него не будет играть большой роли вообще, поскольку у них главная тема и главный конкурент или соперник – это Китай. Вокруг этого у него, там, вы знаете, пока не получается ничего с торговыми соглашениями, так же, как с Европой пока ничего не получается с торговыми соглашениями. Поэтому эта тема. И там, конечно, в экономике проблемы. Вы видите, что в первом квартале там было показано уже экономический спад. Значит, поэтому так сказать, ну, у Трампа есть о чем думать со своими советниками в отношении экономики и обещаний, которые даны народу, который его избрал. Поэтому я думаю, что просто Россия с Украиной отойдут в сторону. Но, как я сказал, рассчитываю, что не будет запрета на продажу, поставку вооружений. Вы сказали, что никакого переговорного трека нет. А то, что сейчас происходит ну, в контексте того, что готовится меморандум того, как Россия видит прекращение огня, эти предложения она потом передаст украинской стороне, а Украина, в свою очередь, как бы свой. Да, это как у нас этот процесс. Но я не думаю, что Украина будет передавать какие-то условия безусловного прекращения огня. Это, так сказать, ерунда. Просто, значит, да, да, свою эту ерунду российская сторона будет делать, да, они хотят, чтобы прекращение огня было, было не входом в переговоры, а прекращение огня, значит, оставилось условиями, условиями, включающими, в том числе, конечно, ослабление Украины. Я просто не вижу вообще никакого, скажем так сказать, причины для того, чтобы даже как-то внимательно это рассматривать. Просто первые строки этого меморандума путинского будут ясны для украинцев. Значит, что это такое? означает, давайте плавненько капитулируйте, и мы вам гарантируем, что вот мы сейчас, так сказать, будет, будет у вас мир под нашим военным контролем поэтому ну, это все такие, так же, как это совещание или заседание Совбез ООН, также это все такие, ну, больше, больше пиаровские такие ходы в попытке ну, убедить мир, что есть какие-то основания, есть какая-то аргументация, есть какие-то обоснования, какая-то правда за этим есть, какая-то база. Никакой базы нет, никакой правды нет, никаких обоснований нет, это просто все вот это бала-бала, вот, то, что то есть получается, в этих предложениях, которые передаст Российская Федерация, мы не увидим ничего нового, кроме того, что уже было в публичном пространстве, скажем так, и то, что уже. А, а там что-то может быть будет добавлено, там, конечно, не буду смотреть про снятие санкций. Вы помните, даже когда шла речь о частичном прекращении огня на регионе Черного моря, уже выставили требования, требования прекращения огня частичного снятие санкций и так далее, и так далее. поэтому это, вокруг этого все это будет. Конечно, это будет, так сказать, вывод или прекращение поставок оружия, даже недопущение ввода иностранных войск на территорию Украины, то, что обеспечивает безопасность, это гарантия безопасности. Ну, в общем, самые ключевые вопросы, которые для Украины являются ключевыми, по ним будут самые отрицательные, самые жесткие предложения со стороны, со стороны Путина. Поэтому я не, поэтому я не вижу, что вообще какой-то переговорный процесс есть. Переговорного процесса нет. Путин отказался от него. Путин хочет переговариваться об условиях капитуляции. Все. И Путин хочет вести отдельные переговоры с США, чтобы сидеть вместе, показывать по телевизору, особенно в России и всему миру, что он сидит с президентом США, и они решают судьбу мира. Вот примерно то, что хочет видеть Путин. Значит, поэтому, поэтому он считает с точки зрения сегодняшнего дня, что с американцами есть возможность наладить отношения, есть возможность попиариться значит, и представить себя одним из э, лидеров мира. Э, вот, а с другой стороны, значит, продолжать войну на истощение, которая, по его убеждению, Украина скоро должна проиграть. И поклониться ему и сдаться, значит, принять его условия капитуляции. Есть у него, конечно, недооценка этого, но это он тоже блефует, это серьезная геополитическая игра, поэтому, поэтому Украина должна это понимать и должна вместе с поддержкой европейских союзников удерживать свои позиции, продолжать себя защищать. Как относиться к заявлениям Кремля о том, что они говорили, что давайте четыре области, а если нет, будет тогда шесть или, или даже восемь? Но это дополнительная угроза, это дополнительная угроза, причем, как я читаю, сделан такой в хамской форме, значит, да. Но поэтому это, это, вот они представили план капитуляции, перечень условий, значит, да, и пригрозили, если вы не примете эти условия, то будет хуже. Вот и все, и такие, такие братковские такие наезды, скажем так, на, на жертву, которые они считают, что вот еще чуть-чуть, и мы ее додавим, додушим и так далее. Ну, ошибаются, как это часто это и бывало. Но, тем не менее, такая стилистика, где они ее руководствуются, ее применяют. А вот как выразили, выразились, а будет хуже. А будет ли хуже? Ну, в том контексте, что Путин заявил о создании буферной зоны, мы видим активизацию возле границ Харьковской и Сумской области, то количество сил, которые там находятся, наши военные эксперты оценивают, что его недостаточно, в принципе. Так тогда что? Путин прибудет при каким-то другим методам, снова к новой мобилизации, к чему будет туда прибегать? Нет, не будет. Путин не собирается делать какого-то широкомасштабного наступления, которое бы, там, скажем, прорыв там взять Одессы или взять Харькова, или там, не дай бог, взять Киева, еще там, ну, да, он этого делать не будет, потому что вы правильно сказали, что это потребует мобилизации. Путин хочет избежать. Он научился за эти три года, после первой мобилизации и некоторых социального напряжения, которое она вызвала, он научился э, рота, обеспечивать ротацию, то есть убитые и раненые замещаются контрактниками, которые, сказать, за большие деньги соглашаются идти. То есть из бедных регионов России собирают людей, которые им обещают деньги, которые они никогда не мечтали и никогда за всю жизнь не заработали бы, им обещают это сделать там за несколько месяцев, значит, да, и они идут, идут насмерть, идут убивать, и сами понимают, что могут погибнуть. Поэтому все у них строится на деньгах. И вот эта вот ротация, то есть замещение убитых и раненых происходит за счет денег. И, эти, и людям этим платят деньги. Поэтому вся армия сегодняшняя, которая воюет с Украиной, держится на больших деньгах. Если Путин этих денег не будет, то и армии это не будет. Поэтому э, он считает, что пока у него деньги есть, и он может продолжать это, и плавно продолжать это наступление, ползучее вот в этих, то, что называют, хоть буферные зоны, хоть какие еще, значит, ну, это он продолжает делать. Но ответ на ваш вопрос, будет ли хуже, конечно, уже становится хуже. Потому что Украине нужны нужны поставки оружия хорошего, <связать> много оружия, которое могло бы поддержать и, может быть, частично заместить, значит, э, дефицит, если он возник дефицит э, мужской военной силы на поле боя, значит, для того, чтобы, для того, чтобы отражать, значит, атаки и наступления с применением э, качественного, качественных вооружений. Это то, что, я так понимаю, делают и европейцы, пока у них этого недостаточно, поскольку своих ресурсов мало, поэтому должны быть закупки в США, поэтому решение Трампа о... Э, продолжение поставок или завершение по тем решениям, которые еще Байден принимал, он их не блокировал, значит, должны приняться, быть приняты еще решения новой администрации, свои решения по своему уже бюджету, не байденовскому, а трамповскому. Пока этих решений нет. Трамп не хочет поставлять бесплатно, вы знаете, но, может быть, тогда заработает лен лиз Закон этот принят, поэтому, в принципе, механизм этот существует продажа оружия европейским странам, которые могли бы передавать Украине, это очень важный элемент. Поэтому эти вот недели, они являются решающими с точки зрения того, как остановить, чтобы Украине не было хуже, чтобы Украина могла себя продолжать защищать на должном уровне. Михаил Михайлович, вы сказали, что расчет Путина, продолжать войну, пока деньги есть. А деньги заканчиваются или нет? Потому что в службе внешней разведки нашей говорят о том, что экономическое положение Российской Федерации ухудшается и к концу года будет еще хуже. Ну, это, эти данные это совершенно очевидно. Я об этом уже многократно говорю. Другие эксперты об этом говорят, значит, да, поэтому это очевидно. Пока ситуация нормальная. Есть, конечно, увеличение дефицита бюджета в связи с низкой ценой на нефть, но этот, эти проблемы будут накапливаться, и не только напрямую в бюджетной сфере, не только с доходами бюджета, но и в экономике прежде всего, и там получатся уже и проблемы с уплатой налогов, поскольку не будет экономического роста. Его уже нет. Уже первый квартал показывает вместо ожидавшихся плюс полтора процента, показывает минус полтора процента. Это серьезный звонок к тому, что, Потому что ситуация начала ухудшаться как быстро она будет ухудшаться зависит от уровня доходов если цена на нефть будет оставаться такой же низкой как сейчас там 50 долларов для российской нефти 60 общая международная цена там, очень примерно 50 на 53 48 там по- разному это это уже на, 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 накапливается отсутствие финансирования то есть растет дефицит сегодня для покрытия дефицита Минфин использует оставшиеся средства в бюджетных резервах, то есть то, что называется в России фонд национального благосостояния. Там оставалось еще порядка 35 миллиардов, значит, да, это хватит до конца года, может быть, не хватит даже уже, но хватит на несколько месяцев, поэтому Путин считает, что, он понимает, что будет проблемы в конце года, но он считает, что сейчас будет зажимать ситуацию. Поэтому разговоры, которые в Европе идут о том, что давайте мы еще опустим планку, то есть э, разрешенный потолок цены на российскую нефть опустим не с 60 до а 45, это будет дополнительно, да, конечно, по доходам это еще больше будет напрягать ситуацию. И как я прежде говорил, что осенью, там, скажем, в октябре-ноябре, Путин будет более сговорчив. И тогда можно уже говорить, продолжать требовать безусловного прекращения огня и садиться за стол переговоров, обсуждать уже это условия соглашения. Скажите, пожалуйста, вот Трамп всегда говорит о том, что Путин хочет всю Украину. Когда мы говорим о Харьковской, Сумской, в принципе, Днепропетровской области, есть ли в планах Кремля нести их также в Российскую Конституцию, ну, чтобы еще больше повысить свои планы? Думаю, что нет. У Путина главное для того, чтобы Украина не была свободной. И поэтому всех его пояснений, всех объяснений, это и требования о невступлении в НАТО, это и требования о сокращении войск, значит, да, требования о федерализации, значит, да, это все требования к тому, чтобы, ну, сделать из Украины такого вассала, такого, значит, полуподчиненного путинскому режиму, значит, государства. Поэтому вопрос там не связан с территорией, вопрос связан чтобы не существовало независимой Украины, свободной, которая делает все, что хочет. Вот, поэтому для него это очень самая главная цель. И за это он начал войну, потому что он не хочет, чтобы Украина оказалась друг примером для российского народа, как можно жить, значит, без диктата и без... по нормальным правилам и так далее, и так далее. Потому что главное цель всех его агрессий, как внутри страны, так и за рубежом, это удержание собственной власти. Поэтому это для него ключевой вопрос. Территория это, это уже вопрос чисто такой переговорный, технический. Сейчас, конечно, раньше он не мечтал о коридоре, просто требовал признания Крыма. Значит, а теперь уже говорит, что без коридора мы вообще ничего не оставим. Значит, да, поэтому еще четыре области. Он согласился бы и на полностью четыре области, но главное, чтобы поставить коридор. Но это все вопрос уже, так сказать, будущих разговоров и переговоров. Значит, главное его желание не обязательно все оккупировать Украину. Он понимает, что это невозможно удерживать эту ситуацию. Главное, чтобы там поставить правительство, чтобы, чтобы Украина была так сказать, подотчетна, была вассалом, не, не самостоятельным государством. Михаил Михайлович, а в окружении Путина, вот вы говорите, что к осени Путин станет более чем В окружении Путина, как вы считаете, какие настроения сейчас в том контексте, что есть вообще человек, которого может послушать Путин, чтобы тот остановил войну, и, в принципе, влиятель окружения Путина на остановку боевых действий или нет? Нет, таких людей, кто мог сказать «давайте остановим войну», нет. Значит, это могут, такие идеи могут родиться в ходе, в ходе дискуссии, так сказать, в узком uh -huh. Человек, который сказал бы, что «вот, Объяснил бы и так далее. Нет, потому что все боятся рассказывать, что… Но общее настроение, все хотят прекращения войны, это точно. Это просто Путин хочет уступать, чтобы не выглядеть слабым. Главная проблема текущего периода для Путина – он не может выглядеть слабым со стороны российского народа прежде всего, международного сообщества также, но российского народа прежде всего. должен быть победителем всегда должен быть всегда сильнее. Поэтому сегодня эти разговоры с Трампом и все эти там, там взаимные комплименты как раз играют на, так сказать, Путин как бы черпает легитимность из этих разговоров, значит, которые у него не, не отсутствуют в России. Да, Поскольку по народ тот, который разумный, образованный, понимая, что все это было сфальсифицировано, все эти конституции на пеньках, значит, измененные выборы, рисованные в и так далее, так. легитимность он через телевизор, через пропаганду, он черпает эту легитимность за рубежом через встречи, пожимания рук, телефонные разговоры. Вот это примерно текущая ситуация такая. Саммит НАТО, который должен состояться, идут дискуссии о том, будет ли представлена там Украина, и в частности, президент Владимир Зеленский. По разным данным вот такие СМИ сообщаются, то будет, он, то не будет. Если не будет Украины, как тогда этот сигнал и ну, Путин услышит, и другие страны. Негативно ли это отразится на Украине? Ну, это не надо, не надо, так сказать, придавать этому большое самое значение. Это внутреннее. Украина не член НАТО пока. Mm -hmm. Поэтому это внутреннее совещание, внутренний саммит. Значит, и, если Украину пригласят для того, чтобы ну, послушать и пообщаться, как это было прежде, о -о оценить ситуацию и принять какие-то решения, то это сделают. В принципе, эти решения принимаются и без встречи всех членов НАТО то, что видите, коалиция желающих, то есть, встречается регулярно с руководством на разных уровнях, на уровне глав государств правительства, на уровне министров обороны, значит, и да, непосредственно военных, значит, да, поэтому эта вся работа идет. Ничего больше, чисто, ну, вот, скажем так, ну, такой знак, моральная, психологическая поддержка. Это, согласен, что это важно. Но если даже этого не случится, то не надо на это расстраиваться, что какой-то негативный сигнал. Это не так. Путин, конечно, это его пропаганда, это будет использовать как негативный сигнал, но на самом деле это не является этим. Михаил Михайлович, а, а в принципе, когда мы говорим о дальнейшем развитии событий, вы уже говорили о том, что к осени Путин будет более разговорчивым. Но тем не менее, вот на данный момент, вот как вы считаете, куда, в принципе, идет война? Имеется в виду, в каком положении мы, мы находимся? Можно ли говорить об этом каком-то тупике, да, учитывая, скажем так, пассивную позицию новой администрации Трампа или нет? Ну, Трамп, война, так, так сказать, не, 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 прямая связь, но военные эксперты это могут сказать детально, но то, что мы видим из сообщений о том, что ползучее наступление путинское, оно идет и в Сумской области, значит, да, и в Донбассе продолжается, значит, поэтому есть эта активизация, есть, поэтому, безусловно, это вот эта тактика войны на истощение, продолжать давить, продолжить, несмотря на свои большие потери и в живой силе, и в технике, продолжение вот такого ползучего наступления. Поэтому эта ситуация Путина устраивает, но в ней живет. Вся конструкция путинской машины уже к этому привыкла. Они живут просто в обычном режиме. Не надо никаких там экстренных совещаний делать, ничего. военные все знают, что делать, просто ползем себе и ползем. Мешные штурмы, бомбим себе и бомбим. Значит. Поэтому для него сейчас все это идет просто ну, ровно, как ежедневная, рутинная вещь. Поэтому, поэтому значит, сейчас говорить о том, что какие изменения, да, есть ухудшение для Украины, поскольку ну, нужны нужно вооружение для того, чтобы сдерживать даже эту ползучую наступление. Поэтому, поэтому я думаю, что эти решения вот будут, будут приниматься. Михаил Михайлович, я благодарю вас за содержательную и интересную беседу. Спасибо вам большое за то, что вы уделили свое время нашим зрителям. Нам очень приятно. И давайте подякуем глядачам за поддержку. Друзья, я вас заключу подписаться на нашу подписку.